Всем привет! В этом выпуске мы посмотрим на самые интересные, красивые и редкие модельки оружия, щитов, оффхендов, ружей и луков. В общем, на все то, что можно взять в руки. В игре большое количество оружия, как довольно простенького на вид, так и очень красивого, элегантного или брутального. Разработчики проделали отличную работу, разнообразие оружия действительно большое. Из всего этого разнообразия я выбрал то, что понравилось лично мне, поэтому если вы не увидели какого-то своего любимого оружия, не расстраивайтесь, лучше укажите в комментариях, что именно по вашему мнению заслуживает внимания. Так как в игре вообще очень много оружия, мне пришлось пропускать некоторые интересные модельки, потому что если бы я взял каждую понравившуюся мне модель, то, во-первых, это видео я бы делал еще дольше, а во-вторых, оно получилось бы настолько длинным, что мало кто смотрел бы его целиком. Надеюсь, эта длина окажется вам по силам, и вы не успеете заскучать. Кстати, некоторые из моделек я и сам увидел впервые при работе над видео. Это еще одна отличительная особенность, не побоюсь этого слова, произведения искусства, будь то книга, кино или игра. Всегда находишь что-то новое. Поэтому такие произведения и называются классикой. В этом видео мы оценим оружие и другие предметы только с точки зрения красоты и интересности их моделей, не принимая в расчет полезности и статы. Пойдем от простого к сложному. Для начала рассмотрим оружие, которое можно выбить с мобов или купить на аукционе. Затем перейдем к оружию, которое выбивается в подземельях и рейдах. Не забудем и про PvP. Также обязательно посмотрим на легендарки и на добычу с World боссов. В этом видео не будет особо много моих комментариев, поскольку невозможно как-то интересно прокомментировать каждую модельку. Поэтому предлагаю расслабиться и просто посмотреть на результат отличной работы дизайнеров Blizzard. Также по ходу видео я обращу внимание на предметы, которые мне особенно нравятся, так сказать, мой личный топ. Итак, начнем с баешного оружия и щитов, которые вы можете спокойно купить на аукционе. В основном такие предметы не отличаются особенным дизайном или красивыми текстурами, но тем не менее встречаются вполне симпатичные экземпляры. Поехали! А вот и первый предмет из моего топа. Этот щит в свое время мне очень понравился. Иронично, что такой щит с эмблемой Альянса доступен и для Орды. Баешными щитами закончили, теперь смотрим остальное баешное оружие.
Помимо, кстати, оружия в виде различного инвентаря, например, лопат или вил, также есть еще гаечные ключи, кирки, молотки, может быть что-то еще. Из дистанционного боя оружия мне приглянулись следующие два ружья. Также в игре много различных оффхендов, но поскольку обычно боешные не обладают какой-то особой красотой моделек, предлагаю посмотреть на них одним блоком. Если вы заинтересовались мечом в руках у мага, не волнуйтесь, мы до него доберемся. И да, это оффхенд, не став. Переходим к подземельям. В Deadmines мне показалась интересная майса в виде скалки, падающая с мурлока повара. Ну, логично. Вот этот очень красивый меч можно получить, соединив воедино два других меча, падающих также в этом инсте. Итак, добрались до высокоуровневых инстов, а значит нас ждет все больше интересных и редких моделей.
классике не так много одноручных мечей, носимых за спиной. Вот один из них смотрится отлично. В одном из прошлых видео у нас было оружие в форме рыбы, а теперь пара примеров оффхендов в виде цветов. Переходим к рейду. Этот меч, на мой взгляд, один из самых красивых мечей для кастеров и входит в мой личный топ. Когда я впервые увидел, как это элегантное оружие органично смотрится в руках мага, мне очень захотелось прокачать мага, что я и сделал, и не пожалел, поскольку этот класс стал моим любимым. Вообще, подземелья и рейды имеют свою тематику, стиль, и это часто находит отражение в дизайне оружия и доспехов, добываемых там. В Зульгрубе это хорошо заметно. Вот еще один отличный пример одноручного оружия, носимого за спиной. Помимо меча с оранжевым свечением, есть варианты с другими цветами и свечением, например, зеленым, синим, красным. Это, кстати, еще один вход в БВЛ из УБРС, если вдруг кто подзабыл.
Кстати, различные доспехи мы рассмотрим в следующем видео, хотя я изначально планировал сделать это в одном и даже успел записать материал, как в данном случае, но получалось очень долго и длинно, так что про экипировку в следующем видео. Переходим к самому интересному. На мой взгляд, в Наксрамосе самое красивое оружие. Хотя, может быть, так кажется, потому что это оружие самое редкое, так как Наксрамос в классике прошли что-то всего около 1% игроков, и, соответственно, это оружие мы видели реже всего. Так или иначе, дизайнеры постарались на славу, поэтому смотрим, любуемся, ну и, может быть, записываем в список желаний. А вот и знаменитый Hungering Cold, также известный как Меч Тысячи Истин, входит в мой личный топ. Теперь кратенько посмотрим на PvP награды, доступные за высшие звания.
World боссов или ауторов также падают интересные вещи, смотрим. Под конец разное. Вот Квельсерар, меч, который я уже неоднократно упоминал. Лично мне он очень нравится и находится в моем личном топе. Вот очень интересный экземпляр. Чем он интересен? Ну, во-первых, он, конечно, красивый. Во-вторых, этот меч очень редкий и очень дорогой. Ну и в-третьих, этот меч изображен на обложке оригинального World of Warcraft. Можете поставить видео на паузу и открыть коробочку, если она у вас есть, и посмотреть картинку. Также этот меч неплохо освещает, так что можно его использовать в качестве факела. Ну и, конечно, посмотрим на легендарное оружие. На этом все. Надеюсь, было интересно. Пишите, что я забыл, а я обязательно что-нибудь упустил, ведь в игре большое разнообразие различных моделей. До скорой встречи!